Вот и наша яхта. Где ближайший туалет? В ресторане. А, не пускают? А на борту гальюн есть? Есть. Отлично. Когда я на нее Группа. Нам Добрый вечер. поаплодировать стоя? Ну давай, Райма, поднимайся, мы будем Уже. смотреть. фиксирует. То есть я вот так вот своими ногами поднялся на спарку. Добро пожаловать. Спасибо. Райма, меня зовут. Держи. Раньше нырял, да? У меня вот теперь GoPro. Чё ж мы его не взяли? И я достану. Давай я тоже сниму. С двумя парусами и по ветру, да, она идет. Давай, Райм, начни с такой яхты. Ой, Купи себе такую. Макс, я уже купил одну. У меня уже была яхта, мне пока хватит. Второй момент, не знаю, какой... Мне показалось, что даже второй мне был как-то приятный. Как нас зовут? Как вас зовут, знаете? Да? Да. Штормит! Смотрим. Эрика, смотрим. Режиссер Даль. сказал смотреть вдаль. Даль смотрим. Надо очки снять. А там надо Подожди, я попкорн достану. Это было примерно тут. Хотя бы 15-12, а это уже ветер свистит. И вот идем мы, значит, такие, и оттуда мы идем, быстренько туда идем. И вот тоже хороший ветер, все так это, волна уже начинает здесь метров. И вот тоже такой удар, что-то непонятное происходит, парус болтается, яхта как-то странно плывет куда-то. Первая мысль, что мачта пробила дно, как бы, и вот ушла. Потому что она провисла, она как бы начала болтаться. И мы туда смотрим, воды нету. То есть воды нет, это хороший знак, значит еще не тонем как бы. А развернуться не можем. У нас моторчика не было, а парус болтается и сильный, как бы ее так плавненько к камням сносит. Все ближе и ближе. То есть сносит на камни, и уже ты так видишь, как это в кино показывают. Эти волны впиваются об камни, и камни все ближе, волна все больше. Потому что сносит в залив и на камни. Как бы, да? И О, вот. скажи, еще пьяная у вас сигарета такая, да? И тут я понимаю, что надо как-то спастись. Вопрос, и что же вы сделал? Да, вдвоем взяли, просто подняли этот парус, как-то его перекинули, я не знаю как. Но было уже метров 15 до этих скал. И потом мы вернулись обратно.
Ой.